Короче, что мы делаем? Мы ждем. Мне только в таком состоянии видится. Ну. Бык, поздоровайся. Здорово. Здорово. Если что, Спичка, поздоровайся. Спичка. Илюша. Если что, кто в туалет? Отец. Давай я тебя туда кину. И нитки опалить. Спичка, поздоровайся. Ты сейчас себя опалишь, нахуй, долбоёб. Он мне рекомендации подался. Это другой. Я выпущу. Мне все заебись. Я зато нитки отпалил. Ебать, там горячо. Во, бля. Гриша. Надо что взять. Дай мне воду. Дай, спичку. Я затушил. Там пиздец. Наверное, вода же попадалась. Давайте Берешь такой подкурик. В итоге за... Блять, горячо. Он обжегся, ребят. Он 2006 года. 2006. 50 секунд. Ой-ой-ой-ой. Ты ебала ты. Я так, он такие, мы такие. Блядь. Я говорю, кто ссать хочет. Опять Глеб взял потом. Сука, если не наступай в него, нахуй греть начнешь. А у него на память Давайте его заханкаем. он ростом, ну как шпион 2005-го. И вот это вот это вот это вот. В итоге костер сгорел за 1 минуту 40 секунд, ребят. Ты понимаешь, как я... Илюш, давай смачно наступи. Да ёбаный Илюша! Костер горит. Блять. Стой нахуй, дай прикол. Тебя подошва горит. Дениска, давай, снимай нас. В итоге все сгорело за 2 минуты.